Жителі Кривого Рогу завзято готуються до новорічних свят. У цей же час не менш енергійно працює відділ статистики Криворізького дослідного центру імені Діда Мороза Великого. Зараз до вашої уваги аналітичний звіт проблем громадськості напередодні масштабного свята. Дозвольте також коротко познайомити вас з некоторими цифрами, з якими наш дом культури прийшов до владу. Можно больше. Тысяч пять, вот так вот. Ну, хочу шикарный стол накрыть, чтобы все были довольны. Можно сколько муж заработает, сколько и потратим. Ну, одну тысячу – это И Глагол «хочу» предела не имеет. Статистика – это наука, она не терпит приблизительности. Я вот, например, тоже отращиваю волосы обязательно к зиме. Холодно подбородок замерзает. Наверное, как у Хатабыча. Каждая его волосинка – это одно желание. Потому что он старый. наверное, там, где он живет, не знаю, может, танки не продают для бритья. Знает, что он психический Дед Мороз. До Нового года бывает, поэтому у него острорежущие предметы все забирают. Борода – это его фишка. Всегда была. Почему ему некогда? У него столько дел. Весь земной шар. Надо обдарить деток. Поэтому когда уж тут бриться? Брить или не брить? Ну, я думаю, будет по-любому. Уже все в нем были. Поэтому уже хватит. Надо что-нибудь вот такое рыбу, да? Красную. Да, да. Вот поэтому Оливия пойдет отдыхать. Икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная. Мандаринки и елка. Мандарины это новогодние семечки. С детства с елкой и этот запах ели снега. Как только осыпятся иголки. Обычно это происходит в марте. Когда проходишь в мае месяце и смотришь за окном елку, непонятно, она уже или еще стоит. Июль пока руки до нее дойдут. И голова тоже. А я вам елочку привез. Потолок в люстру. А потом отбивается на меня всегда, пожизненно. У меня уже две дырки там от шампанского. Пробка шампанского, обычно в глаз. Кому? Соседу. Или соседки. У нас вверх почему-то летит. Как вариант. Планирую дома, а там как получится. Желательно под елочкой, вместе с подарками. Я б хотіла в авже в другій в Грузії, Батумі. А там я хотіла проснутися. А я тільки на своїй постелі. На дивані. Я помаложе. З вірогідністю 100% можна констатувати, що новий рік почнеться 1 січня. Матиме порядковий номер 2014. місяців. 12 днів 365. Об'єм отриманої радості складе один мільйон метрів кубічних. Площа покриття щастям два мільйони гектар. Щільність гостей в домі п'ять чоловік на метр квадратний. Кількість літрів спожитих в пально-мастильних матеріалів ся позначки 300 тисяч. Наш відділ статистики щиро вітає глядачів зі святом і бажає успіхів у новому році.